Вы только посмотрите, что творится на улице. Так, друзья, всем привет! Решил записать для вас видеоролик по поводу погоды в Кирилловке. Раздулся просто сумасшедший ветер, восток, и сегодня у нас воскресенье. С понедельника, говорят, будет усиливаться. Вот вывез вас на море, собственно, показать штормящее море, как оно выглядит, что тут вообще творится. Насыпало он ракушки куча, смывает берег. Те, кто следят за моими новостями, я опубликовал запись, то, что у меня полетел жесткий диск со всеми видеофайлами. Ну как, он еще живой, но он дико тормозит, и невозможно как бы сделать какой-то монтаж. Поэтому пока я заказал новый, пока он придет, мне еще, кстати, не звонили, пока мне позвонят, когда его там вышлют, только потом я буду пилить ролики. Вот сегодняшнее видео я выложу так, то есть без монтажа. То есть я сейчас выйду на улицу, динамики прикрутите, потому что как бы ветер я не буду вырезать, ничего. Тут просто сносит с ног, в прямом смысле этого слова. С понедельника вроде говорят усиливается, но я не знаю, что будет завтра. В общем, пошлите на улицу, погуляем. Вот, видео без монтажа, так его и залью на канал. Внизу не забудьте оценить это видео лайком, обязательно подписывайтесь на мой канал, жмите колокольчик, чтобы знать о всех новостях на моем канале. Вот. Ну и комментируйте. Все, пошлите на улицу, прикручивайте динамики, я ничего не буду говорить, просто сейчас походим по пляжу. Все, погнали. Все? Что все? А ты замерзла?
Скорость ветра 52 километра в час. Это как понять? Хрен его знает. У тебя в километрах. В интернете смотрел в метрах в секундах. Боже, я Типа сижу, 20 машина метров. хода... Да ходором ходит, я не... Шелыхается, шелыхается. Так поехали, я уже... Невозможно камеру держать в руках. Сопли текут. Боже, я промерз. Еле телефон удержала. Блядь, Максим, посигнали, я сейчас обоссу. Да... Слушай, это на камеру нельзя говорить, так я ж это вырезать не буду. Сестра уже обсыкается. Ты онлайн, что ли, снимаешь? Да, но у меня жесткий диск этот полетел, я не буду это монтировать, я его так и залью. Короче, ребят, вот такая вот у нас погода. Кошмар. Там вдалеке Вы ничего не вообще... слышали, я ничего не говорила. Да. Ну, в общем, такие дела у нас. Всем, кому понравилось видео, обязательно оцените его лайком. Все, комментируйте, подписывайтесь. Вот. У кого, кстати, есть возможность поддержать финансово, помочь мне в покупке жесткого диска, карта, номер карты я оставлю в описании. Вот. Ну, в общем, все, ребят. До новых встреч. Не болейте. Скоро Новый год. Все, друзья. Пока. Ты бы сказал, что ты снимал. А ты что, не видишь, я с камерой? Да я думала, ты уже